Всем привет! Тот случай, когда не знаю, что в посылке, но в названии, наверное, вы уже прочитали. Я на данный момент не знаю. Почему? Потому что посылок много идет. Ну, как бы не хочется искать там по трек-номеру, заморачиваться. Понятно. Это сирены сигнализации. Ну, давненько я заказал их. Ну, наверное, около дней 20-25 шли. Сирены сигнализации. С каким же они питанием? Я уже не помню. Уже 12-вольтовое питание. Ну, в общем-то, 12 вольт, а вы уже смотрите, куда вам применять. Если нужно, просто вот показываю, что имеются такие зумеры. Сейчас подключу блок питания, проверим. 12,5 вольт выставил. Давайте проверим. Так, минус подаю на корпус, по идее, да. Но тут в крайнем случае, кому нужно, можно этот штекер обрезать. Красный вот. Ух ты, ёп. Бедные мои уши. Так, а как же мне их проверить, чтобы посмотреть потребление? Блин, я не знаю. Это надо на улице проверять, наверное. Это капец. Ой-ой-ой. Кошка в шоке вон лежит. Ой-ой-ой, короче, 270 миллиампер видели употребление. Я не знаю, я долго не выдержу. Ну, такие я еще, такую частоту я еще не слышал. Это капец какой-то. Так, а это что? Это не хочет. Это не хочет. Ну, нигде ж нету ни включателя, ни выключателя. Ну, будем разбираться. Ну, что разбираться? Открою спор и гуляй, Вася. Пускай возвращают, недорого они стоят. По 4,5 копейки. Но все-таки мне нужны были две. Нужны были две. Это я не ради игры какой-то игрушки заказал. А нужны были мне две реально на объект установить. Ну вот, одна, а вторая не работает. Так что, может быть и такое дело. Еще раз проверяю одну. Проверяю. Отлично. Также подключаю и вторую. Молчит. Молчит, хотя что-то там потребляет, но молчит. Все, видеодоказательство имеется. Но реально работает, она реально работает. Смотрите, двухсторонний скотч имеется. Вообще они легкие и легчайшие. Провод тяжелее, чем они. И вот крепление под саморезы, под шурупы, под болты. И небольшая. Смотрите, она небольшая, но реально звучит. Заявлено там 120 дБ. Вообще комплектуются они домашними GSM сигнализациями. Делал я обзор. Переходите по ссылке. Но, как я уже сказал, можно их применять не по назначению. Имеются они в продаже, в свободной продаже. И можно даже, я думаю, установить на автомобиль. Ну, погромче она, я думаю, даже будет звучать, чем стандартная вот этот колокол для сигнализации. Ну, это противнее, пищит, и я думаю, будет на большее расстояние ее слышно. Один вопрос, сколько это чудо проработает? Ну, пока я не могу ничего сказать по этому поводу. Ссылочку оставляю. Имеются черно-белый корпус, имеется в белом корпусе полностью. Поэтому, кому может дизайн нужен, чисто белый. Не забудьте подписаться на мой канал. Жмите колокольчик, чтобы первым получать уведомления о новых моих видео на канале. Еще одна посылка из Китая, одновременно навалила их куча. Заказал вот такие крокодилы. Ну, кто, наверное, электроникой занимается. Хотя даже вот что-нибудь где-нибудь в автомобиле, если протестировать, подключить, как бы временно, знаете, попробовать, накинуть. Вот именно эти крокодилы как раз то, что нужно. Значит, одни крокодилы есть у меня с блоком питания шли. Но здесь провода, конечно, сечение побольше. Тут сечение поменьше, но... Да и крокодилы сами поменьше, да. Но я вам скажу, что... Так, здесь просто... Что же там? Не понял. Пайка. Не видно. Так сделали. Так сделали хитро китайцы, что я не вижу, пайка есть или нет, или просто обжата. Обжата, наверное, прижата, там никакой пайки нету. Но не нужно рассчитывать, что выдержат большой ток. Такие мягкие, эластичные. Что-то там стоят они фигню вообще, поэтому вот такую вязанку заказал.
Там лот их идет. Лот, наверное, не знаю, 10 штук или сколько. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Да, 10 штук лот. И что-то стоят они копейки смешные. Разноцветные вот такие крокодилы. Ну вот пытаюсь я назад резинку этот изолятор одеть. Это какая-то жопа просто. Пружина, ну, настолько мощная, что я вот себе уже и палец прокусил этими крокодилами. И не гнется, главное что. Вот я пытаюсь, надо усилия такие серьезные приложить, чтобы согнуть крокодил. Довольно-таки качественно. Хотя они такие вот мелкие, вообще я думал, что они как бумажные будут. Но нет. И пружина, я же говорю, смотрите, пружина довольно-таки серьезная, ну просто цепляются жопой и держат хорошо. Кому нужно, переходите по ссылке, приобретайте. На сегодня все. Ссылки оставляю, переходите. Подписывайтесь на мой канал. Всем удачи и до следующих видео.